рассвете мы пьем горячий не спеша. Кто-то в девушку влюбился и был с нею до утра. Бизнесмен на Мерседесе едет лихо по сплошной, а кто-то там амбициозный потянулся за звездой. Водитель хмурый на газели по точкам возит молоко. На любимую работу грузчик едет на метро, и колхозники в деревне собирают урожай. А бамбуры где-то в тундре с нефтью пили теплый чай.